Сегодня 8-й день работы. Вышли мы вчера на 2-й этаж, работали на 2-м этаже. Но там не почищено. Завтра мы с утреца помоем, снимем вот этот момент. Сегодня мы убрали здесь мусор. Убрали мусор, помыли этот участок. И убрали защитную там пленку. То есть мы ее закрывали, чтобы у нас не падало. Вот получилась у нас вот такая конструкция камина. 8 дней у нас пока ушло на это. Ориентировочно еще 2 дня будет. Завтра будем там ставить задвижки, дверки. У нас все готово там. Вот ждем заказчика, завтра он подвезет. Вот будем выпиливаться. Там маленько сложновато все. Будет отдельная тема там для этого. Вот такой камин. Каминов таких мы на картинках не видали. То есть мы его сами разработали. Нечаянно, скажем так. То есть то, что там деревянная стена у нас, пришлось там двойную стену вести защитную. Трубы. Все, заказчик вентиляционный ход там, вентиляцию хотел. И чтобы отапливался 2-й этаж у него. Вставлена металлическая труба у нас будет. Ну все, на сегодня все.